Как радостно видеть всех вас вместе. Мне радостно на сердце и одновременно печально видеть ваши лица за этим столом. Лица тех, кто дороже мне всего на свете. Тех, кто так отдалились друг от друга в последние годы. Мое лицо уже не так симпатично. Давайте прекратим таить злобу в наших сердцах. Корона не может быть сильной, если дом дракона будет разобщен. Оставьте обиды в прошлом. Если не ради короны, то хотя бы ради старика. Я хочу поднять бокал за ее милость, королеву. Я поднимаю бокал за вас и ваш дом. Вы станете славной королевой. Стража. Прошу, садитесь. Последний тост. За здоровье моих племянников. Джейса. Люка. И Джоффри. Все они красивые, мудрые. Сильные. Давайте же. Выпьем за троих братьев. Сильных, как Серстрон. Что ты сказал? А что? Это был комплимент. Ты не считаешь себя сильным? Джейс! Довольно! Зачем ты говоришь такое при всех? Я лишь выразил гордость за свою семью, мама. Хотя мои племянники не слишком-то гордятся своей. Стой, стой! Ступайте в свою комнату.